если мы хотим чистить уши, я как рекомендую после душа полотенчиком просто голову наклоните, пожалуйста, и берите вот полотенчиком вот таким движением. Дальше можно взять фен, за счет теплый воздух, он высыхает на самом деле канал жилого прохода. То есть близко к себе тоже не надо. Вот и где-то промежуток, чтобы вот было хотя бы 20 сантиметров. Нажали вот на секунд 15 и перешли на другое ухо. Это тоже рекомендую. То есть ушные палочки на самом деле я не рекомендую.